Очень хороший был для нас турнир в Беларуси. Почему? Потому что играли с сильными, с высокими командами, с командой Беларуси, с командой России и играли с нашим противником командой Румынии, с тем, которым будем играть в группе. Что хорошо? Были очень сильные, очень высокие команды, с высоким рейтингом. Вот нам мы три, три четверти плюс-минус играли более-менее. Вот были два провала как в игре из России, так и в игре с Белоруссией. Вот над этим мы эту неделю все работали, чтобы не делать таких провалов. Почему? Потому что, ну, в основном здесь все, скорее всего, в психологии лежит. Почему? Потому что если идет провал, начинали каждый брать на себя ответственность и не, не играть в командную игру, поэтому ну, вот над этим мы работали, чтобы даже в самых тяжелых ситуациях Наоборот, надо играть четко, э по схеме и долго сыграть, чтобы вся команда играла, а не индивидуально брать на себя по очереди, кто, кто сейчас забьет. Вот. Э -э то же самое нам показалось, у нас невысокая команда по сравнению с прошлым годом. Ну, Все-таки у нас шести человек нету. Трех из первой пятерки, трех, скажем так, запасных. Вот, э поэтому у нас очень низкая команда по сравнению с прошлым годом в этом году, и мы должны просто научиться были играть вот маленькими, если идет смена, маленькими игроками, чтобы мы могли играть против высоких, против хороших, высоких, против сильных, э опытных высоких игроков. Помощь должна быть сзади или наоборот впереди. Вот над этим мы работали всю эту неделю, потому что команды и Франции, и Чехии, и Черногории с хорошими высокими центровыми, вот поэтому, поэтому э над этим тоже мы работали в этом, в этом цикле. Что же касается игры с Румынией, здесь тренер немножко, если можно так сказать, шифровался, убрал двух основных игроков, играли две комбинации. Тем не менее, мы их видели в играх с, с Белоруссией, мы их видели в играх с Россией. У нас это все есть. С другой стороны, мы их тоже будем видеть четыре игры перед нашей игрой. Вот. Ну, посмотрим. Все равно мы выиграли, мы вышли. У нас Женя не играла с так что можно сказать почти ровно. Вот, и вышли, сыграли мы, мы не шифровались, мы играли, наигрывали, мы смотрели, что за игроки, посмотрим, как будет на чемпионате. Но сейчас вы уже, понятно, определились с составом, кто все-таки едет из девочек. Прежде всего, Вита Горобец, у нее травма, можно сказать, не рецидив, то есть травма, которая была, может быть, не залечена, может быть, залечена, она опять при ударе о, о пол, она опять открылась, эта травма, поэтому э в команду вернулась, ее нету, в команду вернулась Виктория Шматова. Вот мы с ней, с Викой разговаривали, что если вот, ситуация такая, скажем, пожарная, да, она первая, которая приезжает в команду и уже попадает в 12. Вот на сегодняшний день у нас есть 12 игроков, которые поедут э на чемпионат, Европы, и которые будем, наверняка, будем сражаться. Вот. Ну, посмотрим, я же говорю. Команда в 50% новая, без основных игроков. Нету капитана команды с прошлого года, Александра Курасова нету, Валерии Бережинской не приехала, тоже Бавыкина не приехала, Базниченко Ольга не приехала, Малошенко Олеся и не приехала Зарицкая. Вот это состав где самая, по не, самая, самая маленькая 180, по-моему, 4 сантиметра роста, остальные выше. Вот, ну, есть, есть сегодняшние девушки, сегодняшние. есть девушки, которые есть сейчас, которые работали, которые приехали, выложились на 100% на тренировках. Они будут сражаться в этом году. Команда «Новый капитан» как выбирали, и вообще, как демократическим выиграли? путем выбирали. Все посовещались, я решил, что будет Алина. Можно сказать по Алине, что Девушка, действительно, вот я четыре года ее знаю, пом, помню первый год и помню сейчас, и поэтому э, мой выбор был практически без, без, без никаких сомнений. Почему? Потому что она взрослеет, она все грамотнее и грамотнее играет, и как лидер команды, поэтому я думаю, что это был, мне так кажется, я думаю, что это был все-таки правильный выбор. К чему что еще, что могу сказать, то есть не было каких-то в команде, скажем так, а не Мози, почему она, а не почему она. Вот Алина как раз это тот человек, я думаю, который сможет повести со собой команду как по игроцки так и э, как капитан. Установка на все игры выиграть, это понятно. С другой стороны, надо быть реалистами. Очень сильная команда, очень, ну, что о чем говорить. Будем играть, бороться в любом случае, несмотря на результат, мы должны бороться, мы хотим выиграть и, и будем стараться. Достойно сыграть, как в игре из, из, в игре с Францией, точно так же в игре с Чехией, которая тоже самое очень высоко вчера усмотрел целую игру их с Белоруссией. Ну вот, ну, например, Левченко была проблема, чтобы получить мяч. А мы знаем, какой уровень Левченко игрок сборной Беларуси. Тем не менее, ну что, подумаем, подумаем, какую тактику поставить на, ну, на вторую, на третью, на четвертую игру. В каждой игре, естественно, будем подходить по-разному, поэтому. Но с одним, с одним наставлением, что мы должны бороться 40 минут. Вот это Даже если что-то будет не получаться, где-то проиграть, главное, чтобы не опускать руки и драться до конца, несмотря на результат. Сколько у вас тренировок запланировано до старта? До старта чемпионата, вот сегодня мы провели тренировку, завтра в 4 утра мы выезжаем. Тренировка наверняка будет вечером в Румынии и на следующий день. На следующий день будет одна тренировка, и перед игрой наверняка утренняя будет бросковая тренировка. Какие тренировки? Ну, естественно, дают утренние тренировки перед играми. Оно где-то, понятно, надо и отдохнуть девочкам. С другой стороны, тоже мы должны разобрать следующую команду времени. Очень много разобрать нашу игру, мы разобрать следующую команду. То есть работы будет очень много. И девочки тоже должны восстанавливаться после каждой игры. В общем, весь тренерский штаб будет работать на максимальных, запредельных оборотах, скажем так.